П'ятницю 28 вересня під час засідання в кабінеті міського голови за участі депутата Верховної Ради Сергія Глазунова міський голова Анатолій Кузьменко доповів про готовність міста до початку опалювального сезону. Стан проплат за газ на даний час становить 90%, А вже з 1 жовтня заплановано запуск опалення в дитячих шкільних та дошкільних навчальних закладах. Місто готове до початку опалювального сезону. Міський голова зупинився і на роботах з асфальтування, які на даний час ще не закінчено. Це ще залишилася частина вулиці Хмельницького, площадь, вся, от, подрядчики Криворуш індустрой. вони частину зробили, а частину ну ми їм продовжали більше мільйона. Да? Криворуш індустрою. Більше мільйона, тільки ми повинні. Хотя мы проплатили, как вы же понимаете, все. Ну, у них просто, а у них задолженность сейчас больше 30 миллионов от других заказчиков. У них просто нет средств на закупку асфальта. Вот. Ну, надеемся, что вот, ну, сейчас пройдут деньги, и мы тогда еще и эти работы выполним. По отрубительному сезону я правильно понял, что проблем никаких не будет. Все готово? Да, все готово. Котлы готовы, вложены деньги. Сделаны ремонты своих средств, более по -моему, полмиллиона вложила только ЖТО Степлана Рыжего в ремонтные работы. И они доложили, уже есть акты готовности к отопительному сезону, готовности сетей, готовности самой ТЭЦ. Вот. Ну, как бы я тоже проблем не вижу. Ну и проплаты у нас нормально выглядят на фоне всей области, поэтому я думаю, что мы получим лимит и 1 октября начнем отопить. Школы, школы, сами купались, в, больницу, да? Да. в Больницу дадим а тому, как они уже будут. Дело в том, что это государственное учреждение, у них как бы финансирование тоже не очень. Ему приходится эти деньги считать, чтобы дотянуть хотя бы до конца отопительного. Но мы ему подадим на задвижку тепло. Ну, а я думаю, сейчас более подробно мои заместители остановятся на вопросах. Очень важным вопросом для работы всего исполкома и городского совета является вопрос погашения задолженности по зарплате. Задолженность по зарплате, конечно, уменьшается, существенно уменьшается, и с начала года на 50% сократилась, но <coughs>, все же она остается. Значит, экономическое активное предприятие, это государственное предприятие автоматики и машиностроения, задолженность ну, на вчерашний день, на сегодняшний день 96 тысяч. По ЮРЗу, это предприятие, которое ликвидируется, 856 тысяч. Но по предприятию автоматика и машиностроения есть реальная угроза увеличения этой задолженности, невыплата текущей заработной платы. Почему? Почему? Значит, предприятие работает на выполнение мероприятий государственной целевой программы Ядернапалова Украины. Участвовала в тендере, выиграли тендер. Тендер проводил ВАЗГОК, потому что по этой программе ВАЗГОК получает деньги. Подписал, подписан договор на 3 миллиона 54 тысячи. В феврале Министерство промышленности, энергетики и угольной промышленности положили паспорт бюджетной программе в Министерство финансов, и до сих пор паспорт бюджетной программы в Министерстве финансов не подписан. Вот. Неподписание паспорта приводит к тому, что не финансируется эта программа. Соответственно, ВОЗГОК не может подписать акты выполненных работ, а работы выполняются, и акты на ВОЗГОК предоставляются, потрачены и материальные ресурсы, и трудовые ресурсы, и а они не возмещаются <coughs> по причине того, что не подписан Министерством финансов паспорт бюджетной программы. Мы вас очень просим, Сергей Николаевич, повлиять на эту ситуацию. Со своей стороны, Анатолий Владимирович подписывает письмо на министерство, обращается с просьбой все-таки ускорить процесс подписания паспорта. И директор предприятия тоже вот приш, принес письмо к нам, исполком зная, что вы сегодня у нас будете. Ну, Письмо на ваше имя Поэтому, по этой проблеме, проблеме. Мы очень просим помочь в этом плане, потому что нельзя допустить роста задолженности по зарплате. Задача стоит по, до нового года вообще погасить всю задолженность по этому предприятию, ну, а допустить роста это просто нельзя. Задача стоит у нас по организации работ, по реализации программы. Это у нас мониторинг, это площадные, то, что мы называем асфальтование радиационно-забрудненных территорий, это ТДРЦ, первый, первый этап. Значит, все проекты у нас выполнены или уже на выходе, по двум частям это по мониторингу у нас проведен уже тендер есть победитель. Сейчас мы в стадии заключения договора. Победитель, в общем-то, достаточно дееспособный, который может реализовать эту программу. У них есть все возможности и оборудование поставить вовремя, выполнить работы. Есть другой победитель, который будет заниматься загрязненными территориями, и у него большой опыт асфальтирования, тоже с ним уже заключен договор. И вот мы ждем погоды для того, чтобы он начал. Ну, естественно, ждем предоплаты. Он, в частности, это ждет, и Анатолий Владимирович об этом говорил. И третий тендер у нас будет 2 октября. Это по ТДРЦ. Там э, часть работы, которая строительная, и она, в общем-то, выполнима в достаточно сжатые сроки. Но тоже будем э, надеяться, что победитель тендера мы пока не можем сказать. Кто претенденты есть, заявки у нас есть. Поэтому с большой долей уверенности можно сказать, что тендер состоится с положительным результатом. Будем надеяться, что наш победитель сможет это реализовать, как говорится, в кредит, если не получится получить предоплату в условные. Да. Но у нас... Да. И а крыша. Количество. Большое и количество. количество. Окон. Это полтора миллиона. Ну, на Украине сейчас рынок оконной этой продукции достаточно да, широкий да. и по ценовой, и по качественной этой, поэтому я думаю, что не будет проблем. И более того, есть большое количество тоже строительных организаций, которые умеют эти окна вставлять, поэтому этот объем он освояем, мы уже эту оценку делали. Ну, в основном это такие задачи. Основные эти – это общегородского такого значения задачи. Они тоже выполняются. Но, опять же, деньги упираются все в финансовую сторону. Как вы видите, не проходит, а, допустим, капитальные ремонты квартир – это незначительные по трудовым затратам, но значительные для наших местных предпринимателей финансовые затраты. И в этом есть, как говорится, небольшая такая задержка. Ну, в общем, эти деньги тоже. Да. Нет, потому что мы же да. Это все это все это зарегистрировано. Да, Но выполнили мы уже практически все работы по э, э, загрязненным этим квартирам, переселили люди, которые, из которых были переселены. То есть если мы сейчас эти квартиры уже будем ставить на следующий год вот, на капитальный ремонт, и мы сможем их перераспределять. Вот на данный момент это да, ну, 18 квартир уже сделаны эти работы. Да. Поэтому это для, для нашего города это, это очень большая цифра, потому что если 18 квартир будет распределено, то есть такого рывка в очереди у нас долгие годы не было. В общем, главная задача максимально сдвинуть платежи по казначейству для того, чтобы все двигалось, и, безусловно, помочь по данному вопросу по Атаму, для того, чтобы прошло там финансирование не возникло проблем заложенности по заработной плате, это наполнение бюджета. То есть задача понятна. Ну я рад, что у нас та работа, которая началась много лет назад по поводу эксплуатации домов, дает свои результаты. Видите, мы уже сегодня открыто говорим о том, что в следующем году мы можем 18 квартир распределить по очереди, правильно? Да, если... мы больше распределим, если как бы будет ситуация нормальная. Но 18 уже готовы. Но мы уже сегодня говорим, не скрывая, что 18 100 процентов мы сделаем.